Зачем ты вышла за Семена? Только честно. Ты хочешь, чтобы я ревновал? Или ты мне за что там мстишь? Максим Романович, у вас слишком высокое себе мнение. Я вам ни за что не мстила. За Семена я вышла замуж, потому что я его люблю. А вы будьте добры, не трогайте меня. У вас есть законная супруга. Я буду любить тебя тихо, без взгляда, без слова, без звука. Хоть сердце болит мое дико от мысли одной о разлуке. Я буду любить тебя нежно, от чувств этих медленно тая. Я буду любить, как и прежде. Я тебя люблю. Рассудок теряя, а я буду любить тебя. Я вообще с тобой не знаю, что хочу.